Сегодня у нас такой день знаменательный. У нашей бабушки день рождения. Ей сегодня 17 лет. Давайте поднимем рюмки за бабушку, поднимем. за нашу, за здоровье. Пока жива наша бабушка, я хочу сказать, мы все чувствуем себя детьми. Анна Николаевна подсадня, счастливейший человек. Родила четверых детей, троих сыновей и дочь. Затем появились 10 внуков, следом 11 правнуков и следом три праправнука. В день столетия Анны Николаевны за хлебосольным кубанским столом собралась родня из Привольной, Москвы, Ростова на дону Черкаска и Белгорода. Кубанье, Виновница торжества рассказывает, что ей верится в то, что дожила до такого невероятного юбилея. А я, я ж прожила, знаю, и, и чувствую, что мне много лет. Чувствую, нема здоровья. Uh -huh. ну, ни ноги не хотят, две палки у меня, мне не uh -huh. Ну вы еще что-то по хозяйству делаете, или, может быть, варите, есть, или что-нибудь? -что -что Даже помогаю, когда борщ, картошки зачистят, а то ничего. Ничего она делает. Да все она делает. Вкусный борщ делает, и В семье Анны Николаевны Подсадни долгожителей не было. Сколько в бригаде рубила, никого не мая, одна и осталась, говорит она. На своем юбилее Анна Николаевна вспоминает и самое тяжелое время. Дети маленькие были, ходила в бригаду. Что дадут мне в бригаде, я ж несу его до дома детям. А где работали вы? Второй бригаде, четвертой бригаде. Кем? Та да и кухарила, и все, с и всем было. Угу. Тяжело Легко, было Ой, тяжело, да? тяжело было. И колодец и копали, мы тягали землю, и телевую, ну, и кослами косили. Сегодня столетняя летняя юбилярша окружена заботой и любовью своей большой и дружной семьи. Вот и радость моя. Мама наша очень добрая, трудолюбивая. Умная. Вот сто лет она при памяти. И частушки поет, и, и песни поет. Но единственное, в последнее время такая хандра нападает, у нее жить не хочется. Я говорю, мама, я с Новочеркасска, каждый месяц езжу. Кому же буду ездить? Во-первых, научила она трудиться, уважать старших. Ну и... Вообще умница у нас мама. Я родилась здесь, много времени проводила с ней, до пяти лет. И я ей всегда говорила, что ты будешь жить очень-очень долго. А когда вы знали? Не знаю, потому что... Не знаю, почему? Потому что я ей говорила, ты осталась два года сиротой, без матери. Ты проживешь ее жизнь свою. И когда ей было 95 лет, я ей сказала, что мы обязательно пойдем на 100. И даже неделю назад позвонила, она говорит... Даже в я говорю, обязательно доживешь. Научила меня и хлеб пекти, и пирожки пекти, и боршку банский хороший научилась я у нее. У мамы характер, конечно, хороший, но у меня, конечно, погруга. Грубей. Когда бывают такие сложные периоды в жизни у каждого человека, я вспоминаю бабушку, какую сложную, тяжелую жизнь она прошла. И осталась сильной чувство веры, любви, надежды. И оптимизма. Все покончено, детка, между мной и тобой. Ты гуляешь, детка, тайну, а я занята тобой.